О, что, испугались? Да не надо меня бояться. Я Глухомань Чищобовна, я тут живу. Что, сказки мои хотите послушать? Мне не жалко. Расскажу я вам сказку про крошечку-хаврошечку. Ага. Есть на свете люди хорошие, а есть не очень. А есть такие, которые своего брата не стыдятся. Вот к таким и попала крошечка-хаврошечка. Осталась она сиротой. Приучили ее эти люди, да работой замучили. Она и ткет, она и придет, она и прибирает, она и за все отвечает. Было у хозяйки 3 дочери. Старшая звалась Одноглазка, средняя Двуглазка, а меньшая Триглазка. Дочери только и знали, что у ворот сидеть, да на улицу глядеть. А крошечка-хаврошечка на них работала. Их и обшивала, для них ткала и пряла, и слова доброго никогда не слыхала. Выйдет крошечка-хаврошечка в поле, обнимет свою рябую коровку, ляжет к ней на шейку, да рассказывает ей, как ей тяжело жить и поживать. Коровушка-матушка, меня бьют, журят, хлеба не дают, плакать не велят. К завтрашнему дню мне велено 5 пудов напрясть, наткать, побелить и в трубы покатать. Краснодевица, влезь ко мне в одно ушко, а в другое вылезь. Все будет сработано. Ага. Так и сбывалось. Влезет хаврошечка коровушки в одно ушко, из другого вылезет. Все готово. И наткано, и побелено, и в трубы покатано. Отнесет все хозяйке. Та поглядит, покряхтит, а хаврошечке еще больше работы задаст. Хаврошечка опять придет к коровушке, обнимет ее, погладит, в одно ушко влезет, в другое вылезет, готовенькое возьмет, принесет хозяйке. Вот хозяйка позвала свою дочь Одноглазку и говорит ей: Дочь моя хорошая, дочь моя пригожая. Поди погляди, кто сироте помогает, и ткет, и придет, и в трубы катает. Давай иди. Пошла Одноглазка с хаврошечкой в лес, пошла с ней в поле, да забыла матушкино приказание. Распеклась на солнышке, разлеглась на травушке, а хаврошечка приговаривает: Спи, глазок, спи, другой. Глазок у Одноглазки и заснул. Пока Одноглазка спала, коровушка все наткала и побелила, и в трубы скатала. Так ничего хозяйка и не дозналась, и послала вторую дочь, Двуглазку. Двуглазка пошла с хаврошечкой, забыла матушкино приказание, на солнышке распеклась, на травушке разлеглась, а хаврошечка баюкает: Спи, глазок, спи, другой.
Двуглазка глаза и смежила. Коровушка наткала, побелила, в трубы накатала, а Двуглазка все спала. Старуха рассердилась и на третий день послала третью дочь, Триглазку. Дочь моя хорошая, дочь моя пригожая. Ой, да, мам, чё хотел-то? Пойди погляди, кто сироте помогает. Триглазка попрыгала, на солнышке разморилась и на травушку упала. Хаврошечка поет. Спи, глазок, спи, другой. Спи, глазок, спи, другой. О третьем глазке и забыла. Два глаза у Триглазки заснули, а третий глядит и все видит. Как Хаврошечка корове в окно ушко-то влезла, а в другое вылезла и готовые холсты подобрала. Триглазка вернулась домой и матери все рассказала. Старик, Что? а ну, режь рябую корову. Да ты что, старуха, в уме ли? Она ж хорошая, молодая. Режь, да и только. Коровушка, матушка, тебя резать хотят. А ты, красная девица, моего мяса не ешь, а косточки мои собери, в платочек завяжи. В саду их схорони, никогда меня не забывай. Каждое утро косточки водою поливай. Му. Старик зарезал коровушку. Хаврошечка все сделала, что ей коровушка-то завещала. Мясо в рот не брала, косточки ее зарыла и каждый день в саду поливала. И выросла из них яблонька. Да какая! Яблочки на ней висят наливные, листья шумят золотые, веточки гнутся серебряные. Кто не едет мимо, останавливается. Кто проходит близко, заглядывается. Много ли времени прошло, мало ли? Одноглазка, двуглазка и триглазка гуляли раз по саду. На ту пору ехал мимо сильный человек. Богатый, кудреватый, молодой. Девицы-красавицы, которая из вас мне яблочко поднесет, та за меня замуж пойдет. Три сестры бросились одна перед другой к яблоньке. Как ни бились, ни метались, руки задрали, а достать не могли. Подошла Хаврошечка. Веточки к ней преклонились, и яблочки к ней опустились. Угостила она того сильного человека, и он на ней женился. И стали они в добре жить-поживать, лихо не знать. Ну что, ребятки, понравилась вам моя сказка? Хорошая сказка. Ой, устала я, спать пойду. Всем спокойной ночи. До новых встреч.